У Бердичеві створено народну раду. Про це на зустрічі з місцевими журналістами повідомили депутати Бердичівської міської ради від фракції ВО Батьківщина. Саме вони виступили ініціаторами створення у Бердичівському парламенті нової депутатської групи. В Києві на Майдані була створена народна рада. В президіум в якої йшли лідери опозиції Яценюк, Тягнебок і Клічко. В Житомире также была создана среди оппозиционных депутатов Народная Рада, которая рекомендовала создать ее на уровне миских, городских и районных рад, также Народную Раду. 29 января 2014 года было заседание фракции, было заседание фракции ВО «Батьковщина», на котором было принято решение о создании депутатской группы Народная Рада. Единогласным голосованием, Обрано головой, головой Атигрупи івлюва Сергія Михайловича. у зверненні до Бердичівських колег, члени народної ради у Житомирській обласній раді, закликали звернутися до депутатів партії регіонів щодо їхнього виходу з партії, утворити у відповідності до закону багаточисельні структуровані громадські об'єднання з охорони громадського порядку, а також взяти під громадський контроль виконком міської ради. Революція, яка відбувається в країні, у нас пройшла, можна сказати, мирним путем. Рада полностью поддержала все требования митингующих и в полном объеме приняла все те требования, которые высказал народ на митинге, на народном вече, на нашей площади. Поэтому для того, чтобы наиболее качественно и плодотворно работать в нашем городе, я предлагаю созвать круглый стол из числа политических партий, руководителей общественных организаций, обсудить те проблемы, которые не были услышаны властью в нашем городе, и по этому поводу собрать позачерговую сессию Минской Рады, на которой обсудить все эти проблемы, которые волнуют людей. То есть именно те проблемы, которые возникнут в ходе обсуждения за круглым столом какие это проблемы, какие вопросы вы хотите вынести на круглый стол? На круглый стол мы выносим все проблемы, которые интересуют жителей наших горожан. Это и проблемы жилищно-коммунального хозяйства, проблемы медицины, проблемы образования и много других проблем, которые накопились у людей. А эти проблемы наша городская власть не смогла услышать или не смогла решить. Поэтому совместно с политическими лидерами, с руководителями общественных организаций и созданной партийной группой Народная Рада в Минской Раде, мы постараемся эти вопросы решить, чтобы снять все напряжение, которое возникло в нашем городе между жителями и властью. Поки що до Бердичівської народної ради входить 21 депутат міської ради від батьківщини. Повідомив Сергій Івлєв. І додав, їхня група відкрита і чекає на поповнення представниками інших опозиційних політичних сил, членами громадських організацій, пересічними городянами. Щодо можливості потрапляння туди регіоналів, то до народної ради може увійти лише людина, котра вийшла з провладної партії. Підкреслив пан Івлєв. Моя точка відні, що в народну раду можуть входити все представители общественных организаций и политических движений, а также все желающие. Тут ограничений никому нет. Они будут рекомендовать депутатской партийной группе Народной Рады, какие именно решения необходимо провести в жизнь. И для того, чтобы это решение было легитимным, это должны принимать депутаты, и оно должно быть, э, проходить в рамках э, городской сессии. Тогда это решение будет легитимным. То есть, Задача депутатской партийной группы Народной Рада будет заключаться в том, чтобы услышать мнение Народной Рады всего города и эти решения притворить в жизнь через легитимно действующую власть.